Очередная попытка избрания уполномоченного по защите прав предпринимателей не состоялась в связи с отсутствием кворума. На заседании Координационного совета при главе республики, в рамках которого планировалось проголосовать большинством за кандидатуру нового бизнес-омбудсмена, присутствовало 12 из 27 членов совета. 5 членов совета прислали письмо о неучастии в его работе в связи с тем, что многие его члены уже не являются участниками тех общественных организаций, которые их выдвинули. Некоторые переехали на постоянное место жительства за пределы республики. По защите прав предпринимателей Соколова Алину Валерьевну сроком на 5 лет. Раз. Во-вторых, она сейчас не выдвигается. Она работает, видимо, до 5 декабря, ну а дальше у нас мы на декабрьское заседание 5 декабря не попадаем. Раз. Следующее заседание будет, видимо, в феврале, по практике, 2019 года. Также, Иван Иванович, да, где-то. Поэтому время есть. Это январь, полфевраля, декабрь полностью, январь полностью. Вполне реально отработать эту процедурный вопрос и в соответствии с частью 1 статьи 7 Федерального закона об уполномочении по защите прав предпринимателей полагает целесообразным продолжение работы Соколовой в качестве общественного представителя уполномоченного при президенте Российской Федерации. С теми же полномочиями практически, да? Да. То есть мы попросим Алину Валерьевну, да, исполнять эти обязанности, чтобы не было провала в этой работе. Состав и положение Координационного совета при главе республики требуют перемен. Тот состав, который имеется сейчас, недееспособен. Совсем недавно я сама была предпринимателем, членом Координационного совета и сама выступала за то, чтобы состав Координационного совета поменялся. Сейчас мы работаем над тем, чтобы все бизнес-сообщество консолидированно принимало участие в формировании нового положения. Несколько раз, ни один член Координационного совета не даст мне сейчас соврать, да, несколько раз собиралась уже рабочая группа из предпринимателей, из членов Координационного совета, из представителей торгово-промышленной палаты. Вот Надежда Мотовна к нам приходила, очень активно работала, да? То есть мы привлекаем к этому процессу все бизнес-сообщество. Принято решение о том, что состав совета будет обновляться, а в феврале 2019 года пройдут выборы нового уполномоченного по правам предпринимателей с обновленным составом Координационного совета Якутии. Выбранный кандидат будет предложен главе республики Саха-Якутия.